Всем привет, ребят! Сегодня я вам хочу рассказать 50 рандомных и, возможно, немного странных фактов о жизни в Израиле, израильской культуре и израильтянах. Погнали! Факт номер 1. Дорожные знаки в Израиле совпадают с международными дорожными знаками за исключением знака «Стоп». В Израиле он выглядит так. Почему израильтяне решили выбрать именно это изображение знака «Стоп», а не просто написать словами «Стоп» на каком-нибудь языке? Существует версия, что израильское правительство просто не сумело решить, на каком языке написать «Стоп». Написать на иврите не все израильтяне понимают иврит. Написать на английском тоже не самый хороший вариант, потому что если прочитать английское слово «стоп» наоборот, то получится не самое культурное слово на иврите. Факт номер 2. В Израиле на завтрак принято есть молочные продукты, а на обед мясные продукты. И по правилам кашрута их ни в коем случае нельзя смешивать. Израильтяне очень любят очень громко разговаривать, причем на самые банальные и скучные темы. Иногда такие скучные разговоры сопровождаются очень активной жестикуляцией, и если не понимать, о чем люди говорят, то может создаться впечатление, что люди спорят о каких-то очень важных вопросах, и даже иногда может показаться, что люди ругаются. Но на самом деле это не так. Не вижу. Немного о том, как израильтяне громко разговаривают, обсуждают что-то. Кажется, что разговаривают рядом с нами, но на самом деле разговаривают на одном из балконов, где горит свет. Факт номер 4. В Израиле есть кошерный Макдональдс и некошерный Макдональдс. Чем они отличаются? Да тем, что в некошерном Макдональдсе вы можете заказать себе бургер с сыром, и также он работает в шаббат, в отличие от кошерного Макдональдса. Израильтяне – это очень прямой народ. Если израильтянину что-то не нравится, это будет высказано в лоб, прямо, без каких-либо особых попыток что-то приукрасить или сказать так, чтобы кого-то не обидеть. И такое поведение наблюдается не только в повседневной жизни, но также и в деловой среде. То есть, если иностранец скажет «неплохо», а есть что-то другое, то израильтянин с большой долей вероятности скажет «мне это не нравится, переделайте». Короче, манерничать – это точно не про израильтян. Что еще выделяет израильтян в деловой среде и что практически немыслимо во многих странах, так это понебратское общение с начальством. Реально ощущается, кто начальник, а кто подчиненный, когда вопрос касается принятия окончательного решения. Но в остальных ситуациях, особенно когда речь касается разговоров на какие-то отвлеченные темы, общение происходит абсолютно на равных. Причем общение с большим начальником может быть на весьма приземленные личные темы, например, кто что приготовил на ужин, кто что где купил и как классно было отдыхать в отеле на Кипре. Факт номер 7. Семья для израильтянина – это центр вселенной. Точка. Все для семьи, все в семью. Карьера тоже для семьи, разумеется. Кстати, в Израиле часто и мама, и папа благополучно умудряются совмещать и семью, и карьеру, и разделяют обязанности по уходу за домом и за детьми пополам. Израиль можно назвать страной кругового движения. В израильских городах очень много кругового движения. В маленьких поселках и городах иногда можно не встретить вообще ни одного светофора, потому что на всех перекрестках только круговое движение. Круги можно встретить даже на основных трассах. В Израиле принято пить черный растворимый кофе в обычном стеклянном, прозрачном, простом стакане. Не в кружке, не в чашке, а именно в стакане. Факт номер 10. Большинство полов в Израиле покрыты плиткой. Что интересно, во всех старых домах и квартирах, где давно не делался ремонт, лежит определенная плитка, которую вы сейчас можете наблюдать на своих экранах. Видимо, лет так 20 назад был какой-то определенный стандарт для плитки, либо вообще один поставщик плитки на весь Израиль, который застелил все помещения в Израиле именно этой плиткой. Для израильтянина удобство выше любых условностей. Если израильтянин устал, а вокруг нет свободного места посидеть, израильтянин просто сядет на пол. Если израильтянину нужно сходить в магазин за молоком, а переодеваться неохота, то израильтянин выйдет в домашней одежде, даже если эта одежда откровенно домашняя, если вы понимаете, о чем я говорю. В Израиле очень короткий декрет, длится он всего лишь 15 недель, включая время до родов и после родов. И несмотря на это, Израиль можно назвать страной многодетных семей. Чтобы вы понимали, 3-5 детей в Израиле это не какое-то исключение, это, можно сказать, среднячок. А в религиозных семьях 7-8 детей – это абсолютная норма.
Израильтяне практически всегда выдают очень эмоциональную реакцию на все. Порезал палец, реакция как будто отрезал палец. Оханье, аханье, я не знаю, увидел младенца на улице, реакция как будто увидел младенца впервые в жизни. И все в таком духе. Стесняться чего-то – это вообще ни разу не про израильтян. Представьте ситуацию. Значит, совещание, начальство, все серьезно, обсуждаются стратегии, продажи, миллионы. И вдруг кто-то из сотрудников встает со словами «Они хавят пипи, я хочу писить», и выходит. И поверьте, это вообще никого не удивит. В Израиле это никого не удивит. Сказать «они хавят пипи» или «они хавят каки» в более непринужденной ситуации – это вообще святое дело. В Израиле принято есть много овощей. Легкие овощные салаты идут практически к любому блюду. Если вы придете в ресторан и закажете какое-то основное блюдо, будьте уверены, что, скорее всего, вам к нему подадут еще немаленькую тарелку овощного салата. Во многих израильских домах и квартирах, приходя с улицы, не принято разуваться. Многие даже идут дальше и могут поваляться в уличной обуви как на диване, так и на кровати. В Израиле практически не ощущается таких сезонов, как весна и осень. Длинное, жаркое лето, оно практически моментально сменяется израильской зимой, которая, в свою очередь, может быть как холодной, дождливой и промозглой, так и достаточно теплой и приятной. Смена сезонов иногда происходит настолько быстро, что многие люди не успевают опомниться и просто не понимают, что им надеть утром. И можно иногда увидеть такую картину, значит, стоит два человека, один будет одеть футболку, шорты и шлепанцы на голую ногу, а второй будет одеть шапку, пуховик, штаны с начесом и какую-то теплую обувь. Это абсолютно нормальная картина. Иногда даже можно встретить какие-то миксы. Например, стоит человек в пуховике, в шапке, а внизу у него шорты и шлепанцы. Следующий факт касается израильских водителей. С одной стороны, израильские водители, они достаточно вежливые, они часто пропускают. Когда, например, две полосы движения собираются в одну, то машины в шахматном порядке собираются в одну полосу. Никто никого не пытается перегнать, там, пролезть куда-то вперед. Но если израильскому водителю что-то не понравится, подрежут его, не дай бог, либо попытаются пролезть без очереди, там, чтобы не стоять пробку, то держись, просыпается зверь, зверюга. В этот момент можно услышать столько новых слов, которых ты никогда в жизни раньше не слышал. А некоторые водители идут даже дальше, они могут перекрыть движение, чтобы выйти из машины и рассказать обидчику, что он о нем думает. Но справедливости ради стоит отметить, что такие инциденты, они, как правило, не заканчиваются мордобоем, рукоприкладством и так далее. Кстати, следующий факт тоже про дорожное движение. В Израиле говорят, скорость звука выше скорости света. Знаете почему? Да потому что на светофоре впереди стоящим машинам начинают сигналить еще до того, как зажегся зеленый свет. В Израиле в маленьких супермаркетах и магазинчиках до сих пор существует возможность взять товары в долг. То есть продавец запишет сумму покупки на ваш счет, а заплатите вы тогда, когда будет возможность. Конечно, в больших супермаркетах, в больших городах это вряд ли прокатит, но если вы живете в маленьком городе, тем более в деревне, ходите постоянно в один и тот же магазин, и продавец вас хорошо знает, то вообще без проблем. Как и во многих западных странах, в Израиле вопрос «как дела?» и подобные вопросы не подразумевают того, что вы сейчас начнете отвечать человеку, как действительно у вас дела, там, голова болит, купил новую машину, ребенок родился и так далее и тому подобное. Как правило, это просто вежливое приветствие, не требующее ничего больше, как ответ беседа, например. Некоторые люди идут даже дальше и на такой вопрос отвечают подобным вопросом. «Ма коре», «ма нишма», и все, диалог может на этом закончиться. Кстати, слово «беседер» в порядке может заменить очень много слов в иврите. Мне кажется, что это самое вирусное слово в иврите, по крайней мере у русскоязычных израильтян, так это точно. В зависимости от интонации «беседер» можно перевести как «в порядке», это его прямой перевод, «нормально», «окей», «хорошо», «так себе», подходит, договорились и еще множество вариантов. Израильские бабушки и дедушки не считают своей обязанностью постоянно сидеть с внуками.
Если израильская бабушка или дедушка согласились посидеть со своим внуком или внуками, считайте, что они сделали вам одолжение, потому что они подвинули свои планы. Особенно везучим родителям иногда удается договориться со своими родителями, чтобы они занимались своими внуками на регулярной основе, например, забирали их из школы раз в неделю и проводили с ними время. В Израиле практически во всех квартирах и домах все стены, кроме ванной комнаты и кухни, покрашены просто белой краской. Конечно, есть те, кто, особенно в собственном жилье, делает что-то особенное, например, кладет кирпич, клеит обои, красит стены не в белый цвет, но это скорее исключение, чем правило. В основном везде просто белые стены. Говоря об израильской культуре, нельзя не упомянуть такое очень израильское понятие, как хуцпа. Если переводить дословно, то хуцпа переводится как наглость или дерзость. Но в Израиле в это понятие вкладывают намного больше, чем вот негативно окрашенная наглость. В Израиле это может быть как что-то позитивное, так и что-то негативное. В негативном контексте хуцпа означает наглость, бесцеремонность, дерзость и так далее. В позитивном контексте хуцпа — это храбрость, это пробиваемость, это целеустремленность, это отсутствие страха совершить ошибки, отсутствие страха выглядеть как-то нелепо и так далее и тому подобное. И практически все израильтяне в той или иной степени, чаще всего в превосходной степени, обладают этим качеством. Израильтяне любят обниматься и целоваться при встрече. То есть это такое легкое объятие и легкий такой поцелуй в щеку. И причем не только с близкими людьми, это может быть также и с сокурсником, и с коллегой. Естественно, не обсуждается с другом или родственником. Обязательно нужно обняться, поцеловаться и так далее. В принципе, достаточно, чтобы человек был тебе приятен, либо ты его очень долго не видел. Если речь идет о каком-то более формальном деловом общении, то тогда это рукопожатие. Причем не только между мужчинами, между женщинами, между мужчиной и женщиной, абсолютно неважно. Факт номер 27. Израиль – это страна контрастов. С одной стороны, Израиль – это страна религиозная. Влияние религии здесь чувствуется практически во всем, даже на уровне правительства. С другой стороны, Израиль – это очень открытая страна, например, к ЛГБТ-сообществу. Здесь гей-пары, ЛГБТ-пары могут не скрываться, могут заводить семьи, могут заводить детей и так далее. Гей-парады здесь проходят на регулярной основе, даже в таком супер-супер религиозном городе, как Иерусалим. Даже больше вам скажу, Тель-Авив признан гей-столицей Ближнего Востока, и это все в религиозной стране, представляете? В Израиле очень дорогие автомобили. Своего автомобильного производства в стране нет, а налог на ввоз автомобилей из-за границы составляет около 80%. Плюс прибавьте к этому еще траты на логистику, на какие-то другие сопутствующие расходы. И в итоге мы имеем, что в Израиле автомобили стоят примерно в 2 раза дороже, чем в стране, где они были произведены. Факт номер 29. Период взросления у израильтян происходит отлично от других стран. После школы израильтянин или израильтянка идут в армию, практически без исключений. Служба длится примерно 2-3 года. После армии, вы думаете, они сразу идут учиться? Не тут-то было. Они идут работать. Как правило, на хорошо оплачиваемую, но неквалифицированную работу. Например, идут работать официантами. У них есть одна цель – подзаработать денег. Вы думаете, на учебу? И опять вы не правы. Они зарабатывают деньги на путешествия. Путешествия после армии. Когда нужная сумма собирается, они покупают билет в один конец. Как правило, это какие-то развивающиеся страны, например, Мексика, страны Южной Америки, Индия, Таиланд и так далее. Берут один небольшой рюкзак с самым необходимым и улетают на долгие месяцы путешествовать. Иногда такое путешествие может длиться даже до 2 лет. Живут они в этих странах именно на те деньги, которые они заработали, работая там, например, официантами. Иногда также подрабатывают в тех странах, в которых живут. И только после возвращения в Израиль, после этого долгого путешествия, в возрасте 22-25 лет, они начинают учиться в высших учебных заведениях.
когда в этом возрасте во многих странах люди уже заканчивают вузы и начинают строить карьеру. Да и вообще хочу сказать, что в Израиле люди не спешат взрослеть и тем более стареть. И, например, 35-40 лет в Израиле это еще абсолютно молодой человек, у которого еще вся жизнь впереди, куча возможностей, которые нужно реализовать. В этом возрасте можно начать учиться, можно начинать новую карьеру. А по поводу старости, вот эмоциональная старость наступает у израильтян, наверное, годам к 80. До этого все молоды душой, полны планов, полны энергии. Люди на пенсии здесь путешествуют, занимаются своими делами, ходят в какие-то кружки, танцы, кто-то подрабатывает. В общем, люди на пенсии здесь не доживают свой век, а радуются жизни, берут от жизни вот реально максимум, занимаются своими делами и кайфуют. В Израиле зимой очень рано темнеет. В декабре темнеть начинает уже аж в 4 часа вечера, представляете? И многие люди, особенно офисные работники, иногда вот реально белого света не видят, когда приезжают на работу еще темно и уезжают с работы, когда уже темно. Немножечко такая депрессивная составляющая жизни в Израиле зимой. Классический израильский завтрак славится своим разнообразием. Если вы придете в израильский ресторан и закажете себе на завтрак израильский завтрак, он так и называется, бокер Исраэли, израильское утро, вам принесут яйца в том виде, в котором вы захотите, кучу закусок, несколько видов сыров, оливки, пасты, например, паста из авокадо, паста из оливок. Обязательно принесут миску зеленого салата, несколько видов хлеба, холодный напиток, горячий напиток. И на десерт принесут какую-нибудь булочку с какими-нибудь намазками типа повидла, меда и так далее. Факт номер 33. В Израиле принято дарить подарки детям, которые пришли на день рождения. То есть подарки получает не только именинник, но также и небольшие символические подарочки получает каждый ребенок, который пришел на праздник. Факт номер 34. В Израиле рабочая неделя начинается с воскресенья. А выходные дни это пятница и суббота. Иногда работают еще половину пятницы. То есть у некоторых людей выходные это суббота и вторая половина пятницы. В Израиле очень любят домашних животных. Особенно это чувствуется в Тель-Авиве, где количество собак на душу населения одно из самых высоких в мире. Кстати, что интересно, израильтяне чаще всего предпочитают брать себе не каких-то породистых собак или кошек с километровыми родословными, а предпочитают брать себе обычных дворняк из приютов. В Израиле, особенно у детей, очень популярен национальный снэк, который называется бамба. Бамба – это кукурузные палочки с арахисом и с огромным количеством витаминов. Педиатры советуют давать бамбу детям, начиная аж с 6-месячного возраста, представляете? И, кстати, благодаря тому, что в Израиле дети употребляют бамбу просто в огромных количествах, здесь очень редко встречается аллергия на арахис. Следующий факт связан с дресс-кодом в Израиле. Факт заключается в том, что в Израиле его просто нет. Очень крайне редкие места требуют определенного дресс-кода. И если сравнивать с другими странами, то этот дресс-код очень расплывчатый и очень свободный. И, как правило, он связан с какими-то религиозными ограничениями. То есть, например, не одевать короткую юбку, не одевать что-то с открытыми плечами и так далее. Иногда свои посылки, например, с Алиэкспресс, нужно забирать в продуктовых магазинах, магазинах электроники, в магазинах одежды и так далее и тому подобное. В Израиле, чтобы разгрузить основные отделения почты, практически все посылки перенаправляются вот в какие-то такие мелкие магазинчики, мелкие бизнесы. И для бизнеса это хорошо, потому что об этом бизнесе узнает больше людей, и так приходит новый клиент. И для получателя это хорошо, потому что не нужно стоять в отделении почты, огромные очереди, и иногда посылку можно забрать буквально в соседнем доме. Хотя иногда они отправляют посылки, в другие города, но это уже совершенно другая история. Абсолютная норма в Израиле быть в окружении вооруженных автоматами людей. И не только в форме, но и в штатском. В абсолютно тривиальных ситуациях. Например, в магазине, в поликлинике, на улице, на пляже. То есть абсолютно нормальная ситуация. Вы приходите на пляж, видите там миниатюрную девушку в купальнике с автоматом наперевес. В Израиле это никого не удивит.
Что тут сказать? Страна, конечно, помешанная на безопасности, и больше вам скажу, абсолютно справедливо помешанная на безопасности. В Израиле принято торговаться не только на рынке, но также и в магазинах. Причем вы можете попросить не только скинуть цену, но также дать вам какой-нибудь символический подарок. Например, покупая дорогой телефон в каком-нибудь даже большом сетевом магазине, вы запросто можете попросить у продавца подарить вам чехол для телефона, либо дополнительную зарядку, и с большой долей вероятности вам дадут какой-нибудь подарок, потому что им это дорого стоить не будет, а вам будет приятно, и в следующий раз с большой долей вероятности вы туда вернетесь. Не принято торговаться только, наверное, в супермаркетах, торговых центрах, каких-то больших продуктовых магазинах и так далее. Факт номер 41. С одной стороны, израильтяне патриоты своей страны, особенно еврейское население, вот реально, буквально готовы отдать свою жизнь за страну, и особенно это чувствуется во времена каких-то военных обострений. С другой стороны, израильтянина хлебом не корми, дай пожаловаться на свою страну, на погоду, на правительство, на еду, на все что угодно, дайте только повод. В Израиле, когда вас приглашают на застолье, принято с собой что-нибудь принести, например, какую-нибудь запеканку, миску салата или даже кастрюлю с супом, так сказать, помочь хозяевам дома. Но если вы ничего не принесете, это не страшно. Наверняка вы знаете, как называют евреев, которые переехали в Израиль на ПМЖ. Их называют репатрианты или улим на иврите. Но знаете ли вы, как называют коренных израильтян? А называют их в честь кактуса – сабры. Сабрис – это кактус со съедобными плодами, очень-очень вкусными внутри, но снаружи они ужасно колючие, просто голыми руками к ним прикасаться. Короче, лучше не прикасаться, иначе вы будете потом 2 недели вытаскивать иголки из рук. У них очень маленькие микроскопические иголки, которых даже не видно, но они ужасно болючие и неприятные. В общем, лучше к сабрису голыми руками не прикасаться. И неспроста так называют коренных израильтян, потому что часто про них говорят, что снаружи они иногда могут показаться колючими, грубыми, неотесанными, но если ты их узнаешь поближе, то поймешь, что они очень дружелюбные, они очень добрые и всегда готовы прийти на помощь. В Израиле говорят, что национальный вид спорта Израиля – это еда. И неспроста так говорят, израильтяне очень любят поесть и едят практически везде. На рабочем месте, даже иногда работая с клиентами, в общественном транспорте, в парке, на улице и так далее и тому подобное. Израильтяне – это очень общительный народ, и не удивляйтесь, если с вами попытается завести разговор какой-то абсолютно незнакомый человек. Попробует поговорить с вами о погоде, о том, что у вас шикарный маникюр и можно ли его сфотографировать, или попросит рассказать ему все о вашей замечательной собаке. То есть абсолютно не удивляйтесь, это не значит, что человек там к вам подкатывает, ему что-то от вас надо, человеку просто хочется пообщаться. Отдельным пунктом хочу выделить израильских отцов, потому что это реально отдельная категория отцов. Израильские папы не просто любят своих детей, они принимают непосредственное участие в их воспитании. Они с ними гуляют, они с ними играют, водят на кружки, ходят на родительские собрания и иногда даже почаще, чем мамы. Да? Факт номер 47. В Израиле взять вещи с мусорки абсолютно не зазорно. Что я имею в виду? Часто, когда израильтяне обновляют, например, мебель, бытовую технику, какие-то вещи, им просто тупо лень заниматься утилизацией старых вещей или продажей старых вещей. Иногда эти вещи бывают в прекрасном состоянии. И что израильтяне с этими вещами делают? Они их просто выносят на улицу, ставят аккуратненько, обычно рядом с мусоркой на каком-то видном месте, чтобы люди, которым эти вещи могут понадобиться, смогли их взять. И поверьте, их берут не только малоимущие люди, а берут их все подряд. И даже если вас кто-то увидит, как вы берете эти вещи, поверьте, на вас никто косо не посмотрит, никто вас за это не осудит, так что пользуйтесь. Если вы видите вещи, стоящие без присмотра на улице, иногда рядом с мусорными баками, и вам эта вещь приглянулась, просто возьмите ее и унесите домой, она ваша. Израильтяне не любят сидеть дома. В хорошую погоду, когда не сильно жарко и не сильно холодно зимой,
все парки, все пляжи, все какие-то развлекательные заведения на свежем воздухе, все летние веранды в кафе и ресторанах, они просто забиты людьми до отказа. В Израиле иногда люди со средним достатком или иногда даже ниже среднего нанимают себе приходящую уборщицу или помощницу по хозяйству, например, которая приходит раз в неделю или 2 раза в неделю и моет всю квартиру или дом. В Израиле работа уборщицы настолько востребованная, что люди, найдя хорошую уборщицу, держатся за нее ногами и руками, готовы пойти на любые ее условия, лишь бы она не отказалась у них работать. И это весьма хорошо оплачиваемая работа в Израиле. То есть уборщица с хорошими рекомендациями в центре страны может запрашивать за свою работу и 60 шекелей в час, и даже 70 шекелей в час, а это уже дотягивает до средней израильской зарплаты. Ну и последний пункт на сегодня. В Израиле очень много бездомных кошек, но практически нет бездомных собак. В Израиле кошек вылавливают, кастрируют за счет государства или каких-то благотворительных организаций и выпускают обратно на улицу. Собак тоже вылавливают, если находят бездомных собак, тоже кастрируют, но отправляют в различные приюты, откуда их могут забрать новоиспеченные хозяева. Ребята, обязательно пишите в комментариях, какой из вышеперечисленных пунктов вас удивил больше всего и показался вам самым странным. Также дополняйте мой список в комментариях. И если вам понравилось это видео, то не забывайте поддержать его лайком, подписывайтесь на мой канал, если вы этого еще не сделали. Всем огромное спасибо за просмотр и пока-пока.